Перелюка, так случилось, что я проболтала, считая, что у тебя день рождения. Наступила паника. Я не знала, что делать. Мы очень долго думали, и вместе со всем коллективом нам нужно было разработать очень страшный план. Прежде всего, пришлось обучить всех поздравлять тебя с днем рождения. Я надеюсь, тебе понравится наш успех. Пускай он не идеален, но все теперь знают, что такое слово ⁇ худрявый ⁇ с днем рождения Кудрявый. С днем рождения Кудрявый. Кудрявый! Зайца. <laughs> okay. okay. happy, happy <laughs> С Зайца. рождения, uh, uh, <laughs>

Днем. Рождение. <laughs> Днем. Днем. Рож. Рож. День. Кудрявый. Кудрявый. Oh Также сегодня мы нашли очень классных девчонок. Девчонки, огонь, брюнетки, Красных платьях. Они исполняют некоторые танцы. Я надеюсь, что они тебя немного впечатляют. Вот, Так что мы представляем тебе э, небольшую имитацию вечеринки в честь Кудрявого и поздравляю с тебя с днем рождения. Очень жаль, что я не могу быть сегодня с вами рядом. Надеюсь, что вы очень круто отмечаете, либо ответили, либо в что тебе подарили клевые подарки. Привезу обязательно парочку и вам на холодильник. Вот. Желаю тебе, чтобы у тебя была куча творческих успехов, потому что ты у нас очень талантливый. Куда бы ни хнулся, у тебя везде все в порядке. Так что я надеюсь, что э, у тебя будет всегда посещение всей жизни, в течение следующих года. Вот, 30-5 лет, чтобы было очень много э, классных людей, таких как мы рядом, чтобы было очень много поездок, впечатлений, классных фотографий, лучше всего, и чтобы ты был доволен собой. Вот. Ну, естественно, любить целый вагон, хотя он уже как бы у тебя уже есть. Но я думаю, что поздравляю тебя с днем рождения и чтобы все было очень классно.